наконец, вчера вечером встретил я девушку. Там, где тревожно гудят, стучат поезда. Свой вагон вошла она, улыбнулась из окна. Поезд тронул, а я вслед лишь рукой помахал ей в ответ. Тетя, вы лекарства пьете, и все смотрите.
в окно. Не волнуйтесь, тетя, дядя на работе, а ни с кем не пустяно. Ой, напрасно, тетя, вы так слезы льете, муж ваш редкий семьянин. Так что не грустите и его простите ради ваших именин. Оставляют вас умирать на белом холодном окне. Вот так же когда-то сюда мы бегали, ребята, ребята. Глаза блестели, как агаты, агаты. И на щеках играла кровь. Как модно танцуют пары под аккорды, аккорды. И можно говорить свободно, свободно про жизнь и про любовь. Just gotta be.